Для хліброінтеграцію визначено як пріоритетний напрямок розвитку України. Сьогодні конкретні кроки такої діяльності з'являються у багатьох галузях. Наприклад, на базі Херсонського державного університету почав діяти спільний проект Північного округу штату Нью-Йорк та півдня України. Це нова співпраця між університетами у розвитку підприємництва та економіки. І сьогодні цей проект вже працює реально. Укладено угодою з центром зайнятості, згідно з якою люди можуть отримати не лише нову професію, конкретні знання, а й по закінченні курсу навчання отримати бізнес-план щодо відкриття власної справи. Для мене, кінечно, багато інформації дуже полезна і в общем цього Я сюди прийшла. Благодаря центру зайнятості, конечно, це хаша програма. Со временем, ну, это пока первый курс, а со временем, я думаю, что там какие-то погрешности исправятся, и в результате это полезное дело, люди примут как надо. Даже если вдруг бизнесом как бы, у меня не получится заниматься, то очень полезное знание для жизни вообще. Потому что сейчас как бы, страна еще находится в, как бы, в переходном периоде на рыночную экономику. Многие люди здесь старшего возраста, как бы они вот им это все ново немножко помоложе, но, в принципе это все надо знать хотя бы вот для жизни. Відповідальним за обеспечение виконання цього проекту є является... Проректор с международных связки в информационных технологий Херсонского государственного университета Александр Спиваковский. 17 людей, которые потеряли работу, людей, которым нужно адаптироваться в этом мире, они имеют возможность здесь в течение месяца повысить свою квалификацию, причем работать не только по украинским, но и по американским программам. Это идет, ложится очень хорошо в рамки той программы, тех заданий, которые поставил перед нами президент нашей страны Виктор Андреевич. Чущенко, о том, что нужно создавать рабочие места. А рабочие места э, можно создавать тогда, когда люди обладают определенными компетенциями. Поэтому вот такой договор с областным центром занятости помогает нам, используя американский опыт на американском оборудовании, но э, адаптируя наши, конечно же, украинские программы к американскому опыту, это сделать. Более того, господин Португал обещал как можно быстрее ускорить вопрос, связанный с тем, чтобы они получили не только наши украинские документы, о том, что они повысили у нас квалификацию в области бизнеса, в области экономики, но ну, и также могли получить американские соответствующие сертификаты МБА. Это важно не только для нас, это в первую очередь важно для этих людей. И наконец, что еще приятно, вот господин Португал, работая вместе с ними, это мы сможем увидеть, помогает им составлять абсолютно конкретные бизнес-планы. Координатором из американской стороны стал доктор Португал, который видит большую перспективу такой спецпрацы. Uh, я знаю, що проект почався багато років назад. За цей час зроблено вже чимало придбано необхідну техніку обладнання, адже цей грант фінансує уряд США. Доктор Португал підкреслює, що діяльність такого центру конкретно цих курсів значна допомога слухачам, адже вони видуть з цих стін із власним бізнес-планом зможуть не лише відкрити власну справу, а й покращити своє матеріальне становище. Слушающие цих курсов звичайно вдячні за такие подходы и хотели бы приметать, как можно больше информации. Я по образованию медик, так что для меня здесь все новое, то же самое и право, и экономика, и то же самое владение компьютером. Так что для себя я здесь очень много чего нашла. Я хочу работать в сфере услуг, и здесь мне очень много дали по поводу маркетингового исследования. Потому что для меня это абсолютно новое я по образованию электрик, инженер-электрик. Хорошо, что центр занятости меня направил на эти курсы, я им очень благодарна, и я думаю, что вся наша группа напишет благодарственное письмо как в Центр занятости, так и руководство этих курсов, потому что мы действительно получили очень много нового. Укреплению в рамках проекта открываются новые перспективы и для экономики области. Мы ведем переговоры, Значит, у нас уже есть ряд проектов, которые разработаны Институтом информационных технологий, и мы договорились о том, что господин Португал нам поможет составить бизнес-планы продвижения наших продуктов в Польшу и в США вот он уже в пятницу работал в лабораториях нашего института, а помимо этого мы сейчас ведем переговоры с тем, чтобы организовать встречу с губернатором нашей области Борисом Селенковым, с тем, чтобы обсудить вопросы, связанные с тем, чтобы, может быть, использовать американский опыт, американские связи, в том числе с Мировым банком, для составления бизнес-планов, связанных с развитием рекреационной зоны Херсонщины. И вообще сторонник того, чтобы именно образование было тем звеном, которая помогала работать не только на себя, да, на саму систему образования, но и, конечно же, на людей этой области. И мы всеми силами будем стараться помочь нашей власти, нашим людям. И весь тот опыт и все эти связи, которые мы сегодня имеем, мы открыты, готовы. Как говорится, позовите нас, и мы будем помогать это делать. Поэтому я думаю, что где-то через неделю, если такая встреча состоится, может быть, господин губернатор сможет найти общие точки соприкосновения, я думаю, что мы сможем в этот процесс вступить и помочь Херсонской области в решении каких-то каких, -то, каких -то вопросов. Отже, завдяки ініціативі и розумінню с обох сторон, українською и американською, хороша справа розпочала свій шлях, який є конкретным кроком до евроинтеграции.